закончилось. Потому что написано в Библии, что и смирится народ мой передо мной. И взыщет меня, чтобы я исцелил землю. И прощу, прощу, грехи, и исцелю землю, написано в Библии. Поэтому давайте помолимся да, за Украину, поведешь на в молитве, и мы все вместе просто смиримся перед Богом вместе все попросим, чтобы это наконец-то война, она прекратилась. Просто не цифры, Вот как она началась за один день, знаете? Вот Поэтому, вы знаете, Путина мы не можем остановить. оружия нам не хватает. Но у нас есть Бог, которому мы можем обращаться. И если немного можем веровать, и собраны во имя Его, то мы будем верить, доверять Богу, что Он поможет нам закончить все это безобразие. Да. Как, как, всегда, как всегда по старой доброй традиции, мы всегда. Вы заметили, Борисполь это можно сказать самое безопасное место в Украине что происходит, все происходит рядом, но Борисполь, слава Богу, он находится под покровом Божьим И действительно, и это не наша заслуга, это не наша, это не мы с вами сделали. Это только ему воздать славу за то, что здесь мы живем в безопасности. Помолимся. На любую дружбу, Господь, отец, во имя Иисуса Христа, мы благодарны тебе, Господь, за то, что ты